Мотохелп это служба спасения на ДТП. Ну и помогать. В частности, здесь наши друзья лежат, которые пострадали на АТО и которые участвовали в АТО, которому мы помогали, пока они были там. Чтобы мы проведывались, по сути. А вот можете трошки больше рассказать про свою организацию? Ну, мы работаем уже седьмой год, в основном в Киеве. Наша основная задача – это юридическая помощь и медицинская помощь пострадавшим ДТП. В основном выезжаем на мотоциклистов, велосипедистов и, мотоцик... и скутеристов. Примерно там, 500 ДТП в сезон. Выезжали бы на всех, но у нас просто не хватает на это ресурсов, это очень большой кусок работы. А как дуже часто выезды трапляются Ну, от одного до восьми ДТП в день.